А теперь я покажу свое альтернативное утро. Я просыпаюсь с рассветом и любуюсь им. Выезжаю в Анапу. В этот раз был плотный туман. Луна никак не хотела прятаться и сопровождала почти всю дорогу. Любуюсь розами. Из-за такой теплой осени они снова расцвели. Ну и какое же утро без кофе? Сделали все дела и возвращаемся обратно, глядя на Анапу издалека. По пути любуемся прекрасными видами. Ставь лайк и подписывайся на мой телеграм-канал.